В ефірі програма Гаряча лінія в студії Катерина Тригубова і наш гість сьогодні у нас заступник начальника управління громадської безпеки УМВС України в Миколаївській області, підполковник міліції Володимир Алексєєнка. Вітаю вас в нашій студії. Телефон нашого прямого ефіру: 76 92 49 76 92 49. Будь ласка, долучайтеся до нашої розмови, а розмовляти ми будемо про профілактику. заходы заходи дільничних інспекторів міліції, пов'язані з відвідуванням помешкань громадян. Також розглянемо Заходи органів внутрішніх справ щодо профілактики скоєння злочинів відносно осіб похилого віку. Особливо звертаю увагу, будь ласка, якщо у вас є е, якесь питання саме пов'язане з е, злочинами е, стосовно осіб похилого віку, якщо це були ваші сусіди, якщо, можливо, була така спроба, будь ласка, е, ставте свої запитання, Володимир Вікторович, відповість на всі. І також сьогодні на вас чекаю. Рекомендації та застереження, і вони мають назву Як не стати об'єктом злочинних зазіхань. Так що слідкуйте за нашим ефіром, будь ласка, телефонуйте і ставте свої запитання. Владимир Алексеевич, що это такое профілактичне мероприятие, связанное з визитами в квартири граждан. Для чего участковий інспектор это делает і яка, собственно говоря, польза? Добрый вечер, уважаемые телезрители. Значит, уже третий год на постоянной основе у нас проходят мероприятия, связанные с посещением граждан на дому под таким названием ⁇ Визит вот. ⁇ С чем это связано? Ну, в принципе, эти мероприятия, они всегда существовали, потому что участковый инспектор, основная его задача, он должен знать население на своей территории, иначе как ему работать? Он должен знать население, население должно знать своего участкового инспектора. Вот. поэтому э, э, участковые инспектора на постоянной основе проходят э, по э, ну, приходят в гости скажем так да, знакомятся, вручают в ходе знакомства визитку свою на визитке кстати я вам покажу как образец вот, да, как, карточка, она да, ну, ну, как вариант вот примерно, вот есть да? такой да вот вариант ага. визитной карточки вот он наиболее распространен ага. да это одна сторона и вот с обратной стороны данные по участковому. Дни, значит, часы приема граждан, где находится участковый пункт милиции, данные на участкового и так далее. Вот. В ходе этого, да, значит, участковый выясняет, каким образом, где живут, скажем так, лица, которые нуждаются в профилактике. Ну, не секрет, что у нас есть соседи, да, которые нарушают где-то общественный порядок, где-то есть лица, которые ранее судимы вот, и так далее. Помимо этого вручая визитную карточку, распространяет информацию о себе. Не секрет, да, что основная масса в общем -то, граждан, которых посещает участковый и должен посетить, это люди преклонного возраста, это пенсионеры. Вот. Почему? Потому что они наиболее часто могут быть объектом преступления, правонарушения, преступления. Ведь преступники сегодня они, в общем -то, ничем не ограничены, скажем так, а для них наиболее легкая добыча ⁇ это такие люди. Поэтому в первую очередь эти мероприятия направлены именно на общение с гражданами пожилого возраста. Тем более, что такие люди в основном находятся дома. Они могут тоже дать какую-то информацию. Да, вот бабушки, которые возле подъездов, mm -hmm. они всегда были и в советское время, да и сейчас в общем-то, скажем так, основой для информированности работника милиции участкового о ситуации вообще в, на участке. Вот. Э, каждый участковый у нас закреплен за участком. Э, расчеты делаются в, по городской местности, это примерно 3000 тысячи населения на одного участкового, по сельской местности 2,2 тысячи. Вот. Исходя из этого, наш участковый должен познакомиться, по большому счету, работы на участке со всеми людьми проживающие. А вот смотрите, знаете, вот я уже сразу вот у меня уже вопрос личный. Я была недавно в своем Жеке, да, и там у нас очень хорошо оформлен стенд, там написаны наши участковые, да, и причем все, все заводского района участковые. По улицам я посмотрела свой адрес, выписала как, как зовут моего участкового, имя, фамилию, телефон, и знаете на что обратила внимание? Там действительно... Ну, невероятное количество адресов, да, вот для меня, человека, не связанного, допустим, с этим, вот вы сказали, что на 3000 населения. Mm. У меня сразу mm. же, как бы, возникла в голове эта картина: что участковый, да, даже если он каждый день посвящает этому несколько часов своего рабочего времени, то сколько же ему нужно все-таки потратить, да, вот за сколько он обходит вот свой участок для того, чтобы только познакомиться? А ведь ему еще нужно работать действительно конечно, каждый день. Конечно. Насколько да. это трудно? Ну это э, трудно, и возможно. Э, возможно, да. Почему я и сказал, что эти мероприятия да. уже на постоянной основе идут угу. третий год? И вот, скажем так, уже почти август у нас будет три года. То за это время мы где-то в общей сложности 52 только обход сделали помещений граждан, да, то есть жилищ то есть за три года. Можете себе представить, чуть-чуть больше половины. То есть, э, значит, где-то теоретически за шесть лет мы обойдем все. Но опять же, тут возникает вопрос: э, через 6 лет в том помещении будут жить другие да, лица, конечно, правильно? И опять да, надо повторно, участковому да. участковое... Или Когда дойдешь до конца своего участка, там уже поменяется все конечно, в начале. И участковые меняются. К сожалению, текучка у нас, да. Ну, ну тут... а как поддерживается вот баланс вот именно с этой базой данных? Потому что, ну, это же квартирный обход, да, очень замечательно. Я буду знать каждого в лицо, но все-таки меняется, поэтому нужно каждый день иметь какую-то информацию о том, кто выбрал прибыл, поменял квартиру, купил, ну, не дай бог, ушел из жизни. Ну, тут, конечно, работа, это вот, есть у нас ОСМД, да, вот, mm -hmm. есть руководители этих ОСМД, работа с ними проводится, с кооперативами, то есть замыкать. Понятно, что участковый, особенно если это город, это многоквартирные дома, ну, это тяжело, тяжело, конечно, все охватить своим вниманием, поэтому ориентировка, скажем так, идет на наиболее активных жители они всегда есть вот есть у нас э, общественные формирования да, куда в общем-то наиболее активные люди сейчас тем более после всех событий которые у нас были революционных mm -hmm. сейчас активно э, вступают, создаются новые общественные формирования по охране общественного порядка и вот эти лица они являются помощниками участковых. они помогают они собирают эту информацию, в том числе, может быть, и вот обходя помещение граждан и распространяя визитные карточки. А вот еще такой вопрос, знаете, очень много мошенников, ну, рядятся да, в форму кого-либо, не обязательно это участковый какая-то служба, потому что люди, почему, да, они воспринимают человека в форме, да, как уже что-то вот обязательное и доверчиво к нему, доверительно относятся. И, может быть, где-то ослабляют свое внимание, когда такой человек входит в квартиру. Вот, может быть, визит участкового к нам домой. На что нужно обратить внимание? Потому Но. что не все, я тоже уже, да, вот именно на память, я не вспомню фамилию участкового, которую я себе очень добросовестно записала в блокнот. Мне нужно будет найти блокнот, мне нужно будет посмотреть, и тогда уже вспомнить фамилию. И не всегда, наверное, это. Может быть, я среагирую и вспомню, да, может быть, и нет. Потому что если ко мне приходит все в форме домой, я да, в милиция, мы начнем разговаривать, а это может оказаться мошенник. Конечно. Как, что он должен, как он должен выглядеть, как он должен себя вести и как проверить. Бдительность, конечно, должна быть, вот особенно в нынешнее время. Естественно, участковый это человек в форме, форменная одежда, причем форма, ну, скажем так, внешне нормальная должна быть выглядеть, соответствовать, погоны, шеврон и так далее. Но обязательно наличие этого удостоверения. Удостоверение установленного образца, оно имеет ряд защит. То есть, если его там, скажем так, да, на свет смотреть, оно отражается определенным уровнем и так далее. То есть, чтобы видно было, что он не напечатано где-то на принтере. Вот. Но опять же, вы можете всегда задать какие-то наводящие вопросы. Вот. И это как бы ну, нужно делать, наверное. Да? Спросить просто, где вы работаете, какой рай отдел милиции, кто у вас начальник. Простые вопросы. Какой рабочий телефон, да, и... Сейчас телефоны есть у всех, позвонить можно на рабочий телефон и проконсультироваться. А есть ли вообще такой сотрудник? Да. Yeah. И, в принципе, если вам уже утвердительно говорят, что есть, и вы видите удостоверение, то, наверное, уже надо отнести с доверием. Да, и, уже. и, наверное, ну, не сразу пускать все-таки такого человека да. в квартиру, даже если он действительно участковый. Потом лучше перед ним извиниться и сказать: извините, я как-то не совсем вас холодно принял, гачим, конечно, конечно, а, да, чем потом пострадать от мошенника. Поэтому мы проводим эти мероприятия, mm -hmm. да, чтобы люди знали в лицо. Mm -hmm. Я просто добавлю еще от себя. Да, мы да, в, да. сейчас дополнительно начали в газетах. Хоть в принципе газет это, конечно, не так много людей выписывают, но опять же, пенсионеры те же, они стараются их читать. Да? В Ридном Прибужии, Южной Правде мы сейчас печатаем фамилии, имя, отчество, мобильные телефоны участковых инспекторов, территориальных адреса. В газетах районных, но это уже больше области касается, там даже с фотографиями идет. Поэтому, кто выписывает эти газеты, у кого есть интернет, опять же, на сайте ОВД, все фотографии участковых есть. То есть, в принципе, можно зайти, посмотреть и убедиться, что это тот человек, который действительно ваш участковый. У нас уже начинают поступать звонки от наших телезрителей. И вот э, спрашивает э, один из телезрителей, где еще, кроме э, районного отдела милиции, можно э, пообщаться с участковым инспектором и получить от него помощь, если... Э, Инспектор не назначен или же я нигде не могу найти информацию, там ни в ЖЭКе, ни где-то может быть в том же ОСББ, кто у меня инспектор? Ну участковые да, все в общем-то закреплены за участковыми пунктами милиции, либо может называться еще пункт охраны общественного порядка. Вот. Это э, тоже учреждение, которое считается, это кабинет, по сути дела, зачастую комнату представляет, либо это в доме на первом этаже, могут быть полуподвальные, вот. может быть это отдельное строение. Вот. Там должна быть табличка установленного образца вот, на синем фоне, э, дни э, и время приема граждан. То есть трижды в неделю, согласно приказа, участковые принимают граждан. Это вторник утром с 9 до 11, в четверг – это вечернее время с 18 до 21, и в субботу с 10 до 13 – это для тех граждан, кто работает, и в общем-то выходной день выбран суббота, чтобы могли тоже прийти и с какими-то своими проблемами их решить. По городу Николаеву у нас таких пунктов порядка 30, по области в общей сложности около 180, 178 таких участковых пунктов милиции. Опять же, информацию о них мы тоже сейчас доводим дополнительно, потому что есть изменения в адресах. Вот эта информация на сайте есть и есть в газетах областных и районных уже публикуется. Еще один вопрос. Как участковые борются с злоупотреблением гражданами спиртными напитками? Вообще, ну, какие у них тема, есть. Да, тема актуальная, конечно, потому Рычаги. что, да, потому что э, в общем-то, большинство, наверное, преступлений и правонарушений не совершаются под воздействием алкоголя в той или иной мере. Вот. Раньше э, вот у нас были из, ну, многие считают, что это издержки советского да, законодательства, когда это нарушение прав человека было, у нас на учете были лица, которые злоупотребляют спиртными напитками. То есть непосредственно велся учет с 2010 года. Значит, эти лица признаны официально больными. Людьми, соответственно, им должна, должна заниматься медицина. Это не является правонарушением, если человек злоупотребляет, признан алкоголиком. Соответственно, отдельный учет по ним мы не ведем. Но обычно эти лица попадают в категорию семейной нарушили потому что семейные ссоры совершаются по состоянию алкогольного опьянения, ну, наверное, 95%. Вот. Либо он лицо ранее судимое, либо на каком-то другом профучете. Ну, в общем-то, эти учеты у нас есть. Как боремся? Ну, есть у нас статьи, естественно, административного кодекса. Это и статья 178, самая такая распространенная, да, появление лица в общественном месте. В пьяном виде, вот, либо распитие спиртных напитков в общественном месте, в том числе пиво. Вот. Ну, на человека, который, может быть, впервые совершает такое правонарушение, может быть и предупреждение наложено. Если же человек злоупотребляет, то это уже, скажем так, идет тенденция к повторам. На него составляется административный протокол. По первой части принимать решение в праве участковый, тот же, который составил. Да? Если это уже вторая часть, третья, там дальше уже материалы идут в суд. И там санкции, если по первой части предупреждение, либо штраф, то в дальнейшем там вплоть до 15 суток админореста таких mm лиц. -hmm. Кроме того, у нас довольно-таки распространено самогоноварение. И вот лица, которые злоупотребляют алкоголем, они, конечно, пользуются услугами таких, с позволения сказать, точек, вот. и мы боремся с этим тоже очень, скажем так, жестко. Есть у нас статья, сейчас новая, она буквально полтора года, как введена в админкодекс, это 164 со значком 16. Она подразумевает ответственность за сбыт самогона, то есть за продажу, за торговлю самогоном. И вот там штрафы стартуют с 1700 гривен и выше. Поэтому последний в прошлом году и в этом году интенсивно применяется эта статья. Были у нас там определенные проблемы по судам, вот, там она не чисто по самогону, но в принципе сейчас уже наводили мы взаимодействие и привлекаем таких вот правонарушителей к ответственности. Есть статьи, а также по покупке самогона, это 177 и 176 за хранение самогона аппарата для его выработки. Мы проанонсировали, что будем говорить о профилактике преступлений против пожилых людей, людей уважаемого возраста, скажем так. Что делается, и потом вот перейдите, пожалуйста, к рекомендации. Да? Что нужно людям знать, о чем помнить и в обязательном порядке выполнять. Потому что жертвой мошенников может стать любой человек, и молодой, и среднего возраста. Но особенно они любят людей, которые уже на склоне лет, потому что и реакция не та, и доверие может быть больше, и как-то вот очень обидно, когда такие люди попадают. На да, к сожалению, это наши матери, отцы, деды, бабушки. Поэтому, конечно, за таких людей особо обидно, и эта категория потерпевших у нас на особом учете. Вот мы... Постоянно работаем в этом направлении с управлениями соцзащиты, потому что ну, это в основном пенсионеры. И, естественно, информацию мы можем оттуда, в первую очередь, почерпнуть. И особое внимание в этой связи лицам пожилого возраста, но ну, одиноким. То есть тех, у которых нет ни родных, ни близких. Если в общей, ну, общее количество, у нас порядка 300 тысяч на сегодня по области, именно лиц пожилого возраста, то порядка 9 тысяч это одинокие. И одинокий человек, он, естественно, может стать жертвой преступления, причем тяжкого. В общем-то, и на выявление таких лиц, в том числе и в ходе операции «Визит», вот этой отработки нашей, направлены наши усилия. При выявлении таких лиц, одиноких, мы уведомляем управление соцзащиты для того, чтобы были назначены патронажные сестры, для того, чтобы человек не был одиноким. Либо, в принципе, бывает человек одиноко, да, живет, но у него есть родственники, просто они по каким-то причинам не общаются. Находим родственникам, пытаемся, чтобы они общались, наводили какие-то контакты. Есть у нас там даже клубы по интересам, но это уже другая тема, там mm -hmm. общественные организации этим занимаются. Вот. Ну, то есть смысл в том, что мы упор делаем на одиноких людей. На остальных пенсионеров до да, лиц пожилого возраста постоянно распространяется вот такая вот памятка. Mm -hmm. И в ходе в том числе знакомства участковых Я покажу. Mm -hmm. вот. Тут перечень э, советов. Да, которые необходимо соблюдать. Ну, некоторые, зачитаю я, вот, эта памятка постоянно транслируется у нас и на сайте, и в газетах мы печатаем. Значит, если вы поздно, возвращайтесь домой. Попросите, чтобы вас провели. Или позвоните родным или знакомым, чтобы они встретили вас в подъезде возле дома или на улице. Избегайте неосветленных и безлюдных мест. В дни получения пенсии, что особенно важно, посетите почтовое отделение, отделение банка или идите в банкомату со своими родственниками или с людьми, которым вы доверяете. Не пересчитывайте, пожалуйста, деньги на улице, потому что этим вы привлечете внимание грабителей. Не спешите открывать двери своего жилища незнакомым людям, в том числе тем, которые представились работниками разных государственных учреждений может быть и социальных, и коммунальных, если вы их не знаете, не спешите им открывать двери. В любом случае не надо стесняться и следует попросить предъявить документы. Посмотреть внимательно удостоверение, проверить э, полномочия этого сотрудника, позвонив в организацию, которая его послала. Ну, об этом я уже, в принципе, говорил. Если же вы все-таки уже открыли двери, не пускайте незнакомых лиц дальше прихожей. Постоянно находитесь рядом с ними. По возможности не закрывайте входные двери, чтобы при необходимости вы смогли позвать на помощь. Не показывайте незнакомым людям, где вы сберегаете свои деньги. С, в общем-то надо с осторожностью также э, относиться к предложениям по покупке каких-то продуктов, э, да, там продуктов либо лекарств или инших, другой, других товаров по низким ценам. Есть такие ходят у нас, да, по домам предлагают, вот. Обмен есть такая тема как обмен день знаков в связи с реформой это вот такая тоже действует сильно на лиц пожилого возраста вы можете стать жертвой мошенников выходя из дому закрывайте окна помещения особенно если живете на первом этаже или в квартире которая размещена возле пожарных лестниц, козырьков и так далее не, закле, не, не оставляйте ключи от помещения в доступных местах. Под ковриком, по что, ящике могут оставлять. Ну и по возможности, конечно, необходимо жилье свое оснастить охранной сигнализацией. Государственная служба охраны предоставляет такие услуги, платные они, ну, в принципе, сравнительно, насколько я помню, недорого это стоит. Ну и такие еще моменты есть у нас в последнее время распространены, довольно-таки много. Если вам позвонили неизвестные и сообщили, что близкий вам человек задержан милицией, да, и для его освобождения необходимы деньги, не паникуйте, не спешите выполнять их требования. Попросите незнакомых лиц назвать свои имена, фамилии, дату рождения своего задержанного родственника, если они говорят, что они задержали вашего родственника. Ваш номер набрали, и попробуйте да, немедленно позвонить вроде как этому задержанному родственнику и решить, ну, выяснить, все ли с ним в порядке. И последнее. В случае, если в отношении вас все-таки были совершены какие-то противоправные действия, необходимо немедленно обратиться за помощью в милицию. Чем быстрее вы это сделаете тем больше шансов у нас будет задержать преступника. И вот по поводу вот этих вот звонков, особенно это ночью любят делать, даже, опять же, и мои родственники, и я сама попадала в такую ситуацию, позвонили в 4 утра и начали, значит, как раз, что да, задержали якобы моего сына. Ну, я-то знаю, что у меня нет сыновей, поэтому ну как-то а вот включилась. Но все равно, во-первых, человек ну, ощущение ужасное, потому что когда ты встаешь в постели и в этот звонок, всегда реагируешь. Да, ночью, и значит, что-то случилось с твоим близким человеком. Да. А у... Моей знакомой, действительно, ей сын, ей тоже позвонили, и там была совершенно такая ситуация. Она, конечно, вошла потом, она как-то так себя взяла в руки и вспомнила, что такого быть не может в принципе, и позвонила своему ребенку, который сказал, мама, я сплю дома у себя, и все в порядке. Но все-таки, конечно, попадаются очень многие на это, и все-таки, да, нужно как-то держать себя в руках. И мне кажется, что еще один совет, да, позвонить после этого все-таки в милицию, сказать о том, что вот по конечно, такому номеру было, потому что да. это хотя бы уже... Да, это будет еще одна статистика, но, наверное же, она будет в копилку того, что ä, такое преступление будет раскрыто, это правонарушение. И вот у вас есть еще такая операция быт. Это... Мероприятие по профилактике насилия в семье. Что это за мероприятие, как это выявляется и, самое главное, как это останавливается? Вот с вашей стороны, со стороны милиции, какими методами? И значит, что грозит такому человеку? Да, значит, у нас есть закон о профилактике насилия в семье. Он был принят еще в 2001 году. В общем-то, Украина, одна из первых стран бывшего постсоветского пространства, приняла этот закон. Он довольно прогрессивный на тот момент был. Вот. И потом он модифицировался на данный момент, значит, основные его положения таковы. Что такое насилие в семье, во-первых? Да? Это любые действия, направленные на значит, ограничение свободы либо воли другого члена семьи. Это могут быть не обязательно телесные повреждения. Ну. Это может быть просто, финансовое, например, если финансовое, да, да. экономическое вот, насилие в семье, может быть, да, физическое насилие. Вот. Э, в случае э, этого, да, ну, мы прекрасно понимаем, что это латентное э, правонарушение. Потому что редко когда с первого раза жертва насилия в семье обращается в милицию. Обычно это происходит Но на это 8 десятый да, раз, когда уже да, терпения нет. Да. Да. И вот после обращения, да, естественно, мы уже принимаем меры, и меры эти в основном, они, скажем так, карательные, да, потому что если уже совершено насилие в семье, то мы участковые обязан поставить лицо, которое совершило насилие в семье, на профилактический учет сроком на один год. Далее, составить в отношении этого человека административный протокол за нарушение статьи 173 с значком 2 Административного кодекса и направить материалы в суд. Ну, собрать соответствующую доказательную базу по возможности, потому что не всегда есть свидетели семейного конфликта. Но тем не менее, соседи могут слышать что-то, что-то детей бывают, опрашивают. По-разному. Суд уже принимает решение. До недавнего времени э, санкции этой статьи предусматривал э, штраф, если это первый раз было совершение насилия в себе. Вот. В дальнейшем шли э, такие санкции, как админорест, как э, общественные работы, как исправительные работы. Но с марта месяца этого года вступили изменения в СИУ, принятые Верховной Радой. И на сегодняшний день осталось две санкции. Значит, совершение насилия в семье. Это арест по первому разу на 7 суток. По второму разу до 15 суток в течение года, если совершено насилие в семье. И общественные работы. То есть это уже на усмотрение суда, какое будет принято решение. Общественная работа – это те работы, которые приняты на уровне уже местном, да, то есть перечислены, это обязательно, может быть, уборка улиц, там, мусора и так далее. У нас одна минута остается. Люди, которые хотят получить консультацию, может быть, возникнут какие-то вопросы, куда им обратиться, есть ли номера телефонов, пожалуйста. Да, конечно. Проговорите и покажите. Значит, мой непосредственно телефон – это 53 11 77. Это рабочий телефон, значит, с 9 до, наверное, до 9 я на месте, кроме обеденного времени. И есть у нас начальник городского управления. Да, 50-15-10, это городское управление 50-15-10. Вы видите эти телефоны на экранах, пожалуйста, запишите их и в случае каких-то вопросов, пожалуйста, звоните, получайте исчерпывающие ответы и живите хорошо чтобы все было у нас с вами хорошо, чтобы не было никаких преступлений. Это, конечно, фантастика, но все-таки очень хочется, правда же, Владимир Викторович. Конечно. А если все-таки что-то случается, или хотя бы есть подозрение на то, что что-то случится, обращайтесь в милицию. Это действительно тот орган, который призван нам помогать. Так было, так есть и... Так буде. так буде. Спасибо вам большое за те, що ви були в нашій студії. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь з нашим телеканалом і до нових зустрічей на телеканалі Миколаїв.